Добрый день, дорогие друзья! Сегодня наша очередная встреча в рамках проекта «Тренируйте пальчики, девочки и мальчики». Ну что ж, вы готовы? Тогда давайте начнем. А начнем мы сегодня с вами со строительства дома. Дело ответственное. Приготовили руки, сжали их в кулачки. Готовы? Ну, начинаем. Целый день тук да тук, раздается звонкий стук, молоточки стучат, домик строим для ребят. Вот какой хороший дом, как мы славно заживем. Молодцы, хорошо. А давайте еще разочек. Приготовили руки. Целый день стук да стук, раздается звонкий стук, молоточки стучат, строим дом для ребят. Вот какой хороший дом, как мы славно заживем. Молодцы, отлично получилось. Хорошо, теперь давайте следующее упражнение выполним. Называется гномики. Жили-были гномики в расчудесном домике. Папа гном дрова рубил, получше порубим. Гном-сынок дрова носил, мама гном суп варила, дочка гном суп солила. Гномик бабушка вязала, гномик тетушка стирала. Гномик дед окно открыл, всех знакомых пригласил. Вот такие замечательные гномики у нас получились с вами. Хорошо, но раз есть дом, есть жильцы, дому нужна охрана, замок, правильно? Давайте с вами попробуем сейчас сделать замок. Приготовили руки. Так, давайте. На двери висит замок. Кто его открыть бы мог? Подтянули, покрутили, постучали и открыли. Хорошо, давайте еще разочек. Приготовили руки. Так, на двери висит замок. Кто его открыть бы мог? Подтянули, покрутили, постучали и открыли. Молодцы! Отлично получилось. Здорово. А теперь давайте приготовим пирожки. Уже много сил потратили. И дом строили, да? И замок открывали. Пришло время подкрепиться. Приготовили ладошки. Сжимаем в кулачки сначала. И я беру муку. Лепим пирожки. Пирожков я напеку. Огонь быстро разгорается. Пирожки вкусные получаются. Хорошо, отлично. Но народу много, поэтому давайте еще испечем порцию пирожков. Приготовили наши руки. Я беру муку. Пирожков я напеку. Огонь быстро разгорается. Пирожки вкусные получаются. Молодцы, отлично, здорово. Хорошо, мы сегодня с вами потрудились. А теперь, ребята, давайте выполним еще одно упражнение с пальчиками вместе. Готовы? Молодцы. Так, приготовили наши ручки. Дружат в нашей группе девочки и мальчики. Мы с тобой подружим, маленькие пальчики. Раз, два, три, четыре, пять. Начинай считать опять. Раз, два, три, четыре, пять. Вот и кончили считать. Давайте еще раз. Приготовили ручки. Соединяем пальчики. Здороваются как бы пальчики.
Дружат в нашей группе девочки и мальчики. Мы с тобой подружим, маленькие пальчики. Раз, два, три, четыре, пять. Начинай считать опять. Раз, два, три, четыре, пять. Вот и кончили считать. Ну что ж, ребята, вы большие молодцы. Мы сегодня здорово потрудились с вами. Спасибо вам за внимание и до новых встреч. Пока.